краса такая. Занята шеей. Голова отвалится. Ох. Ох. Вот так. Красота какая. Не надо ножки трогать. Вот эту больную ножку она все время трогает. Не надо. Ты что делаешь? Опять селфи? Ты злишься на меня, да? То, что я тебя снимаю? Да. Все? Не надо трогать. Пальчики, не надо. Ты моя девочка. Не надо. Лапочка наша. Ну все, мама не трогает. Все.